отдыхать. Паша, молодец, делай. Все в рамках разумного, конечно. Всем привет! Сегодня у нас в гостях гордость школы. Представься, пожалуйста. Всем привет, меня зовут Нажнинов Павел, и я ученик 10-го гуманитарного класса В 31 школы номер 31. Да, это я. Какие твои дела? Какие мои дела? Ну, в общем, мои дела вообще очень все шикарно, все хорошо. И недавно со сноуборда вернулся, поэтому весь отдохнувший и готов просто записывать, делиться с вами своими мыслями. И давайте начнем тогда, пожалуйста. Расскажи о себе. Я что могу рассказать о себе? Ну, я в первую очередь во всех сферах понемногу взял, но в каждой преуспел. Это в первую очередь творчество. Я люблю писать стихи, различные маленькие рассказы, которые не требуют такого огромного внимания по работе. Чисто просто творчество, хобби. Но в большей степени еще хочу поучаствовать в одном конкурсе. Вот, поэтому придется здесь потрудиться. Дальше что еще? Я спортсмен, я в команде школы состою вратарем по футзалу. Вот. И получается еще что? Я активист 31-й школы, активист детского общественного совета при главе городского округа город Якутск. Также состою в региональном отделении движения первых в направлении «Познавай и открывай». И активист, отличник, олимпиадник. Очень много там всего вот такого вот. Да. Поэтому просто если я сейчас буду рассказывать о себе, прям уйдет очень много, поэтому вот как-то так вкратце попытался вам это рассказать. Почему ты решил стать активистом? История была такова. На самом-то деле мне в 9 классе предложили вступить в детский общественный совет, а именно Варлам Алексеевич просто дал мне на руки согласие и сказал: подпиши, пожалуйста. Я говорю: ну ладно, хорошо. Но я прям особо активистом не буду, потому что я после 4 класса как-то это дело забросил. Пройдя бригантину, я в новой волне не участвовал, а сейчас мне просто дают бумагу и говорят: иди ты прям на муниципальный этап. Я говорю: странно как-то, ну ладно, хорошо. Может, там по старой дружбе. По старой дружбе просто вот так вот держи. Это тебе билет в хорошее, счастливое будущее. Хорошо. Пришел я на отбор, и я там вижу очень много заряженных ребят. Они все такие разносторонние, и у каждого есть свои какие-то интересы, какие-то свои увлечения. И мне это понравилось. А понравилось еще больше то, что они вот эти свои преимущества воплощают в одной большой команде под названием «Детский общественный совет». И это очень прям так мне тронуло душу, то, что я решил взять и все-таки достойно там выступить. Получилось так, то, что я все-таки прошел в детский общественный совет и стал частью этой большой команды. Вот так в большей степени начался мой путь активиста, как я решил стать, по сути, благодаря одному толчку. А впоследствии я понял только, почему это вообще хорошо. Потому что активизм дает очень много возможностей, о которых я расскажу, конечно, дальше. Но пока что вот такую завесу тайны сделаю. Потому что это так таинственно на самом-то деле. Какие навыки или знания, полученные в школе, помогли тебе в жизни? Прям точно сказать не могу, но это точно не те навыки, которые вот именно по знаниям. Потому что это в первую очередь собственное желание. Я будто бы помню что-то из курса биологии или химии. Простите, пожалуйста, если вы смотрите, Татьяна Ивановна, Александра Дмитриевна, но я не помню вообще вот именно какие-нибудь естественные науки. Я в большей степени люблю историю, там, обществознание, русский, литературу, по сути, гуманитарий, да. И вот именно эти предметы мне дали прям возможность в большей степени коммуницировать с ребятами, со своими сверстниками, со взрослыми людьми, по сути, взять и научиться общаться с людьми для достижения контакта, а впоследствии общей работы, чтобы у нас была какая-то с ними связь для общей деятельности. Всегда же говорят, что общение – это один из видов деятельности, поэтому вот это самое главное, что я получил от школы: умение взаимодействовать с окружающим не миром, а окружающими людьми. Вот как правильно можно сказать. Еще что? На самом деле, меня еще многому научила математика. Сейчас вы скажете то, что я гуманитарий, там какое-то все дела.
гуманитарий, там, профмат не сдаст, все дела. Но я не буду сдавать на самом деле. Поэтому подумаете, точно гуманитарий? Я скажу нет, потому что я учился в физмат-классе в среднем звене. И на самом-то деле это очень хорошая наука. Не зря говорят, что она царица наук, и нет языка точнее, чем математика, потому что она действительно точная. Там нет никаких исключений. И вот математика меня научила то, что есть чисто точность, прям, которую нельзя нарушить. То, что один это всегда один. И нет другого вот варианта, да, ответа. А вот гуманитарные предметы меня научили творчеству. То, что есть какие-то другие варианты для развития, есть какие-то другие возможности. Вот все вместе, если смять, да, слепить из этого какой-то клубок, пластилин, там все дела, глина. Вот недавно на глину ходил, в Сосновом Бору, вспомнил. И что еще? Вот если это все слепить вместе, то это получается очень хорошая такая вот масса для развития и как в плане точности, и как в плане творчества. То бишь школа вот именно так и научила. И вообще многому, чему меня школа научила, прям вспомнить не могу. Но она научила меня быть собой. Тем, кем я сейчас являюсь, мне преподнесла школа. Вот именно все развитие. Ну и на самом деле очень много людей, о которых чуть-чуть попозже расскажу. Как ты видишь влияние школы на свое развитие и успехи? Положительное. В нашей школе очень много вообще возможностей. Всегда, смотрите, школа, она дает возможность. И вообще любая организация, она дает возможность. Любая организация, которая направлена на развитие движения молодежи, школьников, детей, она всегда дает возможность. И только лишь от тебя, дорогой друг, идет инициатива. И только лишь ты можешь повлиять на свое будущее. Если ты видишь возможность, всегда нужно ее цеплять. Вот как раз-таки школа дает такую возможность в некоторых моментах развития. Ну, это, конечно, благодаря педагогам в нашей школе, благодаря нашему воспитателю также, благодаря нашим учителям. Все очень хорошо. И прям развитие, оно есть. И развитие для ребят, я думаю, вполне будет достаточно в этой школе. Да. По крайней мере, школа дает очень много положительных и эмоций, и очень много таких прям лазеек для того, чтобы где-то прокрутиться, где-нибудь раскрутиться, все дела. И вот как-то так. Чем ты гордишься больше всего? Вопрос чуть-чуть изменю. Кем в большей степени, потому что чем это гордиться можно. Я любой вообще деятельностью, то, чего я достиг, я и горжусь, понятное дело. Но горжусь я в большей степени теми людьми, которые как раз-таки к этому подвели. Я очень благодарен в первую очередь своей семье, которая меня поддерживала всегда. Прям берешь какую-то инициативу, Паша, молодец, делай. Хочешь быть отличником, пожалуйста. Хочешь туда вступить, пожалуйста. Хочешь что-либо, как-то какой-то навык прокачать, там пойти на плавание, спорт, пожалуйста, всегда. Все в рамках разумного, конечно. Нельзя куда-то в одну степь уходить. Нельзя класть яйца в одну корзину. Это даже правила экономики, ну и правила жизни. Всегда нужно пробовать себя в разных моментах. Как-то так. Конечно, есть должно быть общее дело, но какое-то одно прям грандиозное дело, которое ты будешь развивать. Но пробовать всегда не лишним. Хочу также поблагодарить школьных педагогов, хочу поблагодарить воспитотдел нашей школы, хочу также поблагодарить местное отделение, которое движение первых и вообще детский общественный совет, всех кураторов, которые вот именно повлияли на меня, на мое развитие. И самое главное, рекотделение. Тоже спасибо за такую возможность участвовать уже в республиканском уровне. Это было очень здорово на самом-то деле. Вот познакомиться в первую очередь с этими людьми, а также взять и продвинуть какие-то свои инициативы уже на более масштабный уровень. Но прям кем я горжусь, это так точно мой дедушка, потому что этот человек, он всегда был таким интересным и всегда интересовался. Я вот что-то ему рассказываю, а он говорит: молодец, Паша,
ты самое главное рассказываешь, но самое главное делай. Потому что на словах ты... мгм, а вот надо быть на деле действительно таким, каким ты себя описываешь. Поэтому всегда нужно брать и делать. Самое главное делать. Он человек был практики, он чему-то меня всегда учил, и в детстве он прям большой вклад именно внес в меня, в мое развитие дальнейшее, в мои там социальные навыки, в какие-то другие творческие навыки. То бишь, прям поддержку всегда ощущал от дедушки. Он прям, я его обожал, и я его обожаю просто. Он меня обожал. Все, как-то так. Но это тот человек, который действительно взял и поддержал меня везде. Вот прям везде. Я не могу вспомнить ситуации, где он сказал, идея какая-то не очень. Он мог максимум сказать, эта идея требует небольшой такой корректировки. Типа, подумай еще. Это очень хорошее дело, но надо как-то развить. То бишь, всегда поддерживал инициативы. Это очень здорово. Поэтому вот кем горжусь, это вот всеми людьми, которых я описал выше. Каковы твои цели на текущий учебный год? Очень много. Так, из таких прям дел, которые я хочу сразу мимо пропустить, и они по умолчанию сделаются, это закрыть год на отлично, взять и отдохнуть хорошо летом в Сосновом Бору, в августе на профильную смену поехать, также для того, чтобы дальше ребятам рассказывать про отряды первых, про региональное отделение движения первых и вообще про само движение, чтобы им было интересно уже именно не то, что просто вступать, а уже что-то продвигать, какие-то свои инициативы, какие-то свои идеи, проекты, которые у них, допустим, в школе есть, они хотят, допустим, их вытянуть в республику. Пожалуйста, вот. Это очень хорошая возможность, да, и очень хорошее мнение, то, что они хотят именно вот продвинуть свои проекты. Поэтому это моя задача будет заинтересовать их, и все. Угу. Дальше что еще хочу сделать? Я хочу отработать 2 смены в Сосновом Бору. Нет, в Сосновом Бору еще далеко на самом деле, а вот я хочу отработать в своем любимом лагере имени Каландаришвили. Потому что мне лично, как человеку, очень интересно вожатство. Я люблю это дело. И вообще, каждый раз, когда дети тебе 5 дают, повторяют за тобой движение танца, все дела, участвуют в каких-то играх, и им весело, они улыбаются, какое-то умиротворение просто наступает на душе. И мне вот маленькому такому Паше тоже хотелось бы иметь каких-нибудь крутых вожатых, но я никогда в лагерях не был. Я, получается, в 16 лет впервые в лагерь попал как ребенок, поэтому вот так вот. У меня не было такого, чтобы вожатый был выше меня, и вот на него вот так смотрел. Типа, о, это вожатый. Как-то так. Поэтому хочется именно преподнести для детей вот такую вот программу развития. Ладно. На самом деле просто повеселить их. Просто взять и внести какую-то свою лепту, какой-то свой вклад внести в их личность, чтобы они тебя запомнили. Это очень мило будет. Но самое прям основное дело, которое я хочу сделать, это в первую очередь выиграть то, что не выиграл в прошлом году, потому что данный год, я думаю, он плодотворный настолько, насколько вообще хватает наград, которые я не получил еще полноценно. В большей степени это не из-за того, что я люблю побрякушки, там все дела, а из-за того, что просто хочется действительно самому убедиться, что ты сделал, ты молодец, ты красавчик, все дела. И самое главное – это развитие моего собственного проекта «Вожатый будущий педагог. Летний интенсив по воспитанию молодежи и заинтересовывания в педагогическую и вожатскую деятельность». Очень такой большой крупный проект, который я хочу подать на гранты первых, на Росмолодежь также, чтобы получить поддержку уже и от государства. Сейчас идет такая возможность, поэтому ее надо просто брать и вот так вот, хоп, хватать. Никто просто так тебе не положит чисто 1 000 000 рублей. Надо его получить заслуженно, за что-то. И причем внести эти деньги во благо. Как-то так. Это все остальное прям, да, все основное.
Какие мероприятия или проекты запомнились тебе больше всего? Так, ну в первую очередь я хочу сказать то, что в 23 году прошел очень классный фестиваль возможностей. И почему запомнился-то? Потому что это в первую очередь было такое крупное мероприятие, которое я посетил впервые, будучи активистом еще в 9 классе. И это был такой конкурс, и нет, это был не конкурс, это был именно фестиваль, который был направлен на развитие креативных индустрий, творческих. И когда мы именно открывали данный фестиваль, мне очень понравилась организация. ЕГНГ, спасибо большое за такую предоставленную возможность. Все было очень здорово, классно. И мы, самое главное, выступили с танцем. Будь первым, будь в движении, все дела. И еще такое мероприятие, которое я прям запомнил, это было РКС в 2024 году в августе. Это было подведение итогов по году в движении первых по республике Саха-Якутия. И очень много ребят приехало, очень много проектов рассмотрели, очень много достижений получилось у нас. Вообще сделать, столько добились, и это было очень здорово. И конец мероприятия просто запомнился. И пением, и тем, что мы в арктической школе стул сломали. В общем, такая история была, то, что мы в дурацкую игру играли с другом, и он взял, просто навалился на стул в арктической школе. Он там до сих пор, походу, стоит. Стул до сих пор не починили вроде как. Вот как-то так. А вообще очень много мероприятий я прям не посещал, но самые такие запоминающиеся были это именно вот. Какие основные проблемы ты бы хотел решить в школе? Ну, в первую очередь, я бы хотел развить детское общественное объединение, именно Бригантину, Новая волна, Алые паруса, чтобы у нас было больше инициативных ребят, активистов. Поэтому я просто возьму и назначу людей на эти места, чтобы они развивали, потому что я сейчас, как представитель привычки, буду развивать именно детское юношеское движение, вот такое вот. Имеется в виду движение первых, в общем, да. И также, что еще хотелось бы принести? Во-первых, много проектов по движению первых я бы хотел провести. По крайней мере, Зорницу 2.0. Оксана Тагировна, председатель регионального отделения движения первых, очень много говорила про данное мероприятие. И в марте надо уже как бы начинать, поэтому наша цель это провести Зорницу 2.0. И на самом деле очень много есть того, чего бы хотелось решить в школе, но половина из них это не в компетенциях школьников, меня так тем более. И поэтому половина оставшейся это связано как раз таки с воспитательным процессом. А здесь уже идет распределение на ребят. Кто-то занимается в совете старшеклассников, кто-то берет и развивает детское общественное объединение, кто-то берет и развивает педагогический отряд «Штурманы детства», а кто-то вот занимается первичным отделением. Поэтому самое главное просто взять и разделить обязанности у ребят. Кем ты себя видишь в будущем? Вопрос такой довольно страшный. Потому что на самом-то деле я в первую очередь хочу поступить на юрфак в Дальневосточный федеральный университет, остаться в Дальнем Востоке, потому что это довольно хороший регион. Несмотря на климат, но сейчас идет очень прям масштабное развитие данного региона. Поэтому я, вот вспомните мои слова, на самом-то деле Дальний Восток, он еще разовьется, он всем покажет. Скоро центральные вот эти города, они отойдут на второй план. И Дальний Восток скоро станет, по сути, столицей мира. Вот как-то так. И на самом-то деле мое будущее, которое я вижу, я хочу именно в первую очередь поработать в юриспруденции обязательно. Потом преподавать либо в школе, либо в вузе как раз-таки профильные предметы по праву, по экономике, по каким-то другим вот общественным таким предметам, по истории также можно. И самое главное, вообще, я хочу именно работать в Министерстве образования. Как бы это, конечно, прям заоблачно не звучало, но это прям одна из самых главных целей, просто по одной простой причине. Я вижу в воспитательном процессе обучения очень много перспектив для развития школьников.
И научное образование должно уйти именно в вузы, а воспитание личности должно быть в приоритете школ, чтобы личность была сформированной, а также, чтобы она могла взаимодействовать с обществом, чтобы коллективная работа была очень прям такой развитой. Поэтому вот такие вот у меня цели на будущее. Как ты видишь свое будущее после окончания школы через 10 лет? Прям через 10 преподаю в вузе, походу, или в школе. Потому что я после 10 лет уже отработаю, да, получается, в юриспруденции, набью какой-то стаж. Может быть, дальше продолжу. В общем, как-то так. И самое главное, я вот в движении первых до сих пор останусь. 100%. Я прям вижу, запомните, до 25 лет вы можете находиться в движении первых. Также я точно хочу сказать то, что я хочу попробовать себя вожатым в каком-нибудь всероссийском детском центре. Может, Океан, может, Орленок. Артек, конечно, это прям большая ступень, вот такая вот, больше меня. Но все-таки очень хочется попробовать, да. Останусь в движении, может, буду одним из кураторов как раз-таки движения первых. И на самом-то деле дальше буду развивать именно педагогическую деятельность и популяризировать ее среди школьников, студентов, чтобы больше было людей, которые в этом заинтересованы. Недавно ты написал Олимпиаду по истории. Хотелось бы узнать, как ты написал? Ну, я еще написал и по обществознанию, к тому же, поэтому у меня 2 региональных этапа. На самом-то деле было очень сложно, прям очень сложно. Это была неимоверная титаническая подготовка к обоим предметам. Слава богу, они были на самом деле на разных временных промежутках. Один в январе, другой в феврале. Но все равно, на самом-то деле, это прям было колоссально сложно. Приходилось рыть всякие книги, там, другие какие-то источники. Я еще забивал на это, я думал, все, я не буду готовиться, напишу, как напишу муниципальный этап. Я это призерство взял, мне этого достаточно, дальше куда еще. Потом обратно начал готовиться. По сути, начались у меня вот такие вот качели эмоциональные из-за того, что я не понимал, а надо мне оно это или нет. Но потом я пошел на обществознание и вот написал. В принципе, не так сложно. Все-таки трудности возникли в большей степени именно по такой довольно сложной части, как практика. Теорию быстренько написал, в принципе, все хорошо. Дальше начались первые итоги. Я начал готовиться к истории постепенно. Первые итоги вижу. Ну, как-то маловато баллов. 34, нет, 74 было. Вот. Такое маловато. Ну, скорее всего, ничего не занял, там все дела. Потом приходит уже итоговый протокол, вижу в свое имя в числах призеров. Вот это, вот именно призерство по обществознанию дало мне толчок для того, чтобы я написал историю хорошо. На самом деле я историю никогда не брал, даже муниципальный этап. И то, что я на региональный этап прошел, это было вообще прям какое-то чудо на самом деле. Это как будто снег в мае, знаете ли, в Москве. Не здесь, здесь еще можно. А вот в Москве, да, вот это так, по такому ощущению на самом деле все было. И все остальное, да, все остальное время я брал и готовился к этому предмету. Также я будто бы забивал, будто бы не забивал, но впоследствии чего взял и написал. И здесь я уже думал, ну ничего такого не будет. Я уже регион 1 взял, этого достаточно, все. В итоге также приходит протокол, смотрю 76. Ну, баллы плюс-минус такие же. А что, будет, что ли? Смотрю на смене, да, получается, утром нас подняли, да, на зарядку, смотрю в мобилку, а там протокол, призер, все. И на этом душа моя наконец-то спокойна, я уже все, в расслабон пошел, я не пошел на кружки в Сосновом Бору, потому что я просто брал, лежал. И просто радовался жизни на самом-то деле, потому что я все сделал, все, что смог. Я взял, самое главное, это плюс баллы. Это не только, кстати, НПК, на самом деле я тоже 2 НПК взял. Это высший пилотаж и некие харды, шаг в будущее. Это дипломанты 2-й степени, оба. И вот все так совместилось, вау.
4 региона, 5, если считая республику по футболу. Все. Я в отдых, я отдыхать. Как-то вот так вот ощущение у меня. До сих пор. Почему-то мне больше ничего не хочется делать. Но грант сам себя не получит. Поэтому у меня еще дела есть. Ну и последний вопрос. Каковы твои пожелания для нашей школы на будущее? Цените активистов, цените каждого ученика, цените отличников, цените спортсменов. Вообще всех ребят, которые инициативны, у которых есть какая-то идея, какое-то необычное мировоззрение, которые думают не как все, правда. На самом-то деле любой идейный человек, он даже не только в школе важен, но и вообще в любом месте. И это, по сути, является подарком. Поэтому я надеюсь, школа таких подарков ценить будет много. Ценить будет вообще больше и лучше всегда. И больше. Вот. На самом деле я уверен все-таки в том, что очень много школьников придет, которые будут уже не знать меня. И они такие же будут инициативные, как остальные, получается, активисты, которые у нас были, такие же отличники, которые были у нас и уже выпустились. Надеюсь, что действительно все будет в таком плане развиваться, и школа примет новых Николаев Фоменко, Ножниновых Павлов, там еще кого-то, Синюшкиных Ксюш, Моник и вообще всех вот таких же активистов. На самом деле, если я сейчас буду всех перечислять, это уйдет очень много. Вот те активисты, которые были старшеклассниками, я был семиклассником, восьмиклассником, я их просто обожаю. Это те люди, которые действительно были для меня примерами. Я вот так на них смотрел. А нет, я смотрел на них вот так же. На самом-то деле я никогда не был маленьким, поэтому смотрел с ними на равных, но все равно они для меня были будто бы чуть-чуть выше в плане духовного развития и в плане вот вообще любого развития. Поэтому я с них брал пример. Надеюсь, для некоторых я тоже являюсь примером. Это будет очень почетно, на самом деле. И вот как-то так я хочу пожелать школе, чтобы очень много идейных ребят приходило и сейчас, и после, и всегда. Всем желаю добра, удачи, всем пока. Пока!